Ну вот, народ, наконец-то добрались до заброшенной деревни. Выехали из города в 6 вечера. Расстояние 40 километров от города по бездорожью. Ехали 5 часов. Вот решеточку обжигаем. Вот наш стол. Сейчас шашлычки будем. Разворошим костер. И начнем шашлычки готовить. У нас вот машина стоит. Телевизор уже все подключено, антенна. Вот. Миски даже собачьи стоят. В общем, все сидят у костра, греемся вечером. Время 20 минут первого уже. Еще надо пожарить шашлычок, поесть. И коньячок под шашлычок, как обычно. Вот такие у нас выезды. На 2 суток уехали.